Ага. Господа, здравствуйте! Добро пожаловать на серию с антигеликом, где точно будет гонка. 100% будет гонка. В этой серии мы должны встать с геликом, и главное, придумал я это только сейчас. Вот прямо не дадут соврать мне, что не было такого плана еще секунду назад. И поскольку будет гонка, как и любым успешным гонщикам, нам нужно вначале чуть-чуть починиться, потому что сейчас не сможем, брат, надо заехать в сервис. Но мы уже в сервисе, и как вы помните, в прошлой серии у нас легла коробка. Вторая буксует с первой на вторую, нам не переключиться, вообще ведет она себя отвратительно. Негативным элементом является то, что коробка у нас полноприводная, и просто купить бэушную ее не получится, сейчас таких в продаже нет. Поэтому вариант эту коробку снять, эту коробку отвезти к коробочникам, починить, в идеале усилить, поставить обратно и победить. Начали! Работа работает, господа, но нужно и подкрепиться. Старожилы канала прекрасно знают, как я люблю лапшичку быстрого приготовления. И посмотрите, что я нарулил. Ролтон с характером. Представляете, есть 4 новых вкуса. Ребрышки барбекю, заливное с говядиной, вареные креветочки к пиву и куриные крылышки баффало. А сам я, наверное, и возьму для себя эти крылышки баффало. Кстати, очень удобный стаканчик. Его можно, как всегда, запихать в сумку, в рюкзачок и съесть именно там, где вы оказались прямо сейчас. Осталось, собственно, что взять, залить это кипяточком и сейчас хорошенько отдохнуть. Горячий сытный обед. Блин, ем сам, рекомендую вам. Ну серьезно, это же божественно. В общем, реально рекомендую, запомните, ролтон с характером. Попробуйте обязательно все вкусы, просто сравните и почувствуйте, насколько это топчик. Ссылку, естественно, оставлю в описании. Не благодарите меня за ваш ужин. Значит, вопрос от пацанов из зала. Если я вот за 1000 в коробке масло почернело, мне можно сразу ее везти в ремонт? Если она почернела и пахнет горелой, да. То есть в любом случае, да, то, что я поменяю масло, это стало хорошо, но значит, что что-то уже однозначно спалено. Конечно, это мы почернело масло, это мы видим, соответственно, вот так. А если у меня так было на Range Rover? Если было на Range Rover, там бы, наверное, оно не горелое будет, а просто темное. Просто темное. Это то, что работает блокировка, фрикционные диски, то есть это попадает все в масло. Это взвесь. Хорошо. Если просто машина выдала табличку «перегрев» в коробке, это симптом делать что? Это симптом «дать ей остыть». А после этого надо менять масло обязательно или что-то? Или желательно хотя бы? Желательно. Вот у меня всегда было, что один раз значок поймал, сразу меняю. Да. Хуже от этого точно не будет. Да? Вообще масло менять хуже никогда коробки не станет. Слишком часто это тоже делать не нужно, но раз в 30 тысяч вполне. Вот, адекватно. я так и делал. Я себе тоже меняю раз в 30 тысяч. То есть это нормально. Жидкость, а легенды про то, что это все как бы коробка, это ладно. Нам главное понять легенд. Столько вопросов, знаете, по коробкам у всех. Вот это вот, что коробка ездила на старом масле, поменяли, начала пинаться. Возможно, но это у необслуженных коробок бывает. Если, допустим, она проехала 150 тысяч километров и ни разу не обслуживалась. Так, ну то есть как у всех, так. Да. И при замене масла, соответственно, у нас грязька, взвесь, все это поднимается, забивает гидроблок. Ну, то есть давление у нас пропадает, она начинает буксовывать и так далее. Новым маслом, то есть намывает у нас старую грязь. Хорошо, что мне делать тогда, если у меня коробка прошла 150 тысяч и масло менять уже очень хочется? Не нужно ничего с ней делать. То есть прям в зону убой, что ли? Пусть она ездит столько, сколько отъездит. Это она дольше отъездит в этом случае, чем если поменять ей масло.
Да. Ну, либо сразу к ремонту приготовиться после замена. Ну, то есть менять у вас, грубо говоря, да? Слили с пакетами масло старое, поменяли пакеты, Абсолютно обслужили. верно. По нашей коробке, как я понимаю, все печально. То есть это замена, ну, погорели все пакеты, да, грубо Погорели говоря? пакеты, это однозначно замена фрикционных дисков, стальных дисков. Как на камеру показать, что погорели пакеты? Чистые, нормальные фрикционные диски. Так. Они пропитываются маслом, становятся чуть-чуть темнее, чем Мгм. они в данном виде. Но по сравнению с этими, мы, конечно, видим разницу огромную. То есть они черные. Они черные абсолютно, они уже до угля, то есть они вот буквально, ну все, они осыпаются. Ага, соответственно, они еще становятся, когда перегреты и плотными, начинают крошиться. Да, они высохли. Они А высохли эти, от то есть я перегрева. могу ногтем, можно же, да, их поцарапать? И по идее Это ничего. Бумага, это бумага, Ну маслом пропитается. все понял. Ну то есть она оставляется борозды, но не крошится, да? Абсолютно верно, да. Далее, вот мы видим стальные диски. Синий пригорелостями, металл. Да, это при пробуксовках возникает, в общем, перегрев стальных дисков, которые меняют свою... Его ведет, Также зазоры его ведет, все да, абсолютно. рандомные, и она Абсолютно работает верно. как хочет, да? Вот, при нагреве потом их опять поведет, соответственно, зазоры увеличатся, либо уменьшатся, и она начинает работать некорректно. Такие коробки приезжают из-под гражданских машин? Честно скажу, что в принципе чаще ремонтируются коробки, у которых объем меньше. Чем меньше объем у мотора, тем, соответственно, коробка менее живучая. На больших моторах ставятся более живучие коробки, приезжают, но реже значительно. чем Интересно, а малообъемные. как? Я думал наоборот, большой мотор под собой уничтожает карабас. Уничтожает, но, скажем так, под большой мотор в коробку закладывается Больше определенный мощности, и запас постоянно вы на ней не ездите. А Да. на маленьком моторе вы вытаскиваете все из Конечно, чтобы он запаса. ехал, ее нам нужно крутить, она греется при этом. И, соответственно, происходит вот эта неприятность. Как Всё. перегрев коробки. Все, в принципе, основные моменты по трансмиссии возникают в результате перегревов. А греет в основном у нас гидротрансформатор. Трансформаторы, да, уже через мотор. Ну, вот, открываем. О, Здесь это разрушение реально так произошло. поело само собой его? Нет, здесь развалился подшипник и, соответственно, И им кусками всё подшипника покрошило. поломало у нас Крыльчатку, реактор, крыльчатку загнуло. Не, ну То есть это... это восстановлению не подлежит. Мгм. То есть блокировочная лента, накладка сгорела. Сгорела, видно в хлам остатки, да, Мгм. вот от нее. Мгм. Соответственно, работала она также здесь то же самое. Признаки прогорело. Но это не остатки наше, разрушены. самое главное. Это не ваше. Но у нас так может быть. Теоретически, да. Если коробка сильно нагружена, достаточно разрушения одного подшипника игольчатого, чтобы вот такую картину, в общем-то, увидеть. Хорошо, значит, пакеты у вас тут лежат, это я все понял, это довольно быстро. А если бублик сломала? Сделаем. Сроки самое главное. Да недолго. В крайнем случае просто нужно будет найти донора. И- Ну, благо этих коробок много. Да. И бублик от выдовой коробки подходит на невыдовую. Короче, в Тойоте все с бубликами Да, довольно нет, просто. они просто соберутся, возьмут донора, соответственно, из двух трансформаторов. Следующий вопрос. Это моя раздатка. Да. Моя цепь. Да. Она еще... Она Но еще проблем по ней жива. не было. Она еще жива, Она не провисает. Мы уже видим, что она не провисает. То есть это еще походит хотя бы Да, здесь. это Все, будет отлично. ездить. То есть мы ограничимся сейчас ремонтом. Но мы еще не знаем все, мы еще не знаем, как соленоиды работают, грубо говоря, мы да? пока видим только механическую часть коробки, соответственно, по гидроблоку вопросы пока еще остаются. Гидроблок будет проверяться, вакуумироваться. А в гидроблоке что бывает? Протачивает каналы вот этими стружкой этой? Да, сейчас покажу. Короче, меня это все на самом деле особо не парит, если мы не упремся в ту деталь, которую надо дико долго искать и на которой мы подвиснем. Вот это прям самое печальное. То есть, когда я езжу так, как я езжу, я, в принципе, понимаю, что возможно многое. Главное не сроки. Потому что с Toyota мы все привыкли, что и приехала. Да. Значит, гидравлический блок управления коробкой, соответственно, соленоиды, клапана. При грязном масле, также при долгой эксплуатации, в результате работы клапанов на теле гидроблока образуются задиры и так далее, где, соответственно, начинает сливать давление у нас, при работе, при нагреве особенно это всегда ощущается. Соответственно, если методом вакуумирования обнаруживается, что давление не совпадает с номиналом, Так. то сверлятся, ставятся соновские. Гализуется соновские- прям? Ну, типа того, да. Ничего себе. Ну, новые клапана. То есть вы это тоже под сможете сонус. сделать? Да, А, это хорошо. да, да. Так. Ну, бывает, если сильно был перегрет, бывает восстановлению не подлежит, такое тоже бывает. Гидроблок. Тогда это замена гидроблока. Но это бывает в 10% их из 100 всего лишь. Я верю, что именно я
буду в топ-10, по крайней Ну, мере. постараемся сделать. И еще я слышал часто, что гидроплита, она же из двух частей, да, состоит. Из двух, из трех бывает. Вот у нее половина, раз, два, три еще и так далее. Да. И что продуктами жизнедеятельности пакетов, то есть тем, что их перемололо, аж протачивает каналы. Вот в прокладке бывает, и изменяется их сечение через это тоже Абсолютно все. верно, Это да. часто бывает? Это бывает на определенных на больших пробегах, скажем так, и не часто. Не часто. Есть определенные гидроблоки, у каждого гидроблока есть свои определенные болячки. То есть у кого-то такие проблемы возникают, у кого-то от перегрева возникают проблемы. В данном случае, вот у данных коробок, в принципе, гидроблок это не больное место. Все сбалансировано в этой коробке, все по большому счету свой ресурс. Вот больное место этого гидроблока. В основном. И вот этого японцы не могли рассчитать. Да, они этого не учли и, наверное, даже и не будут учитывать никогда. В общем, мы в вас сильно верим. Сделаем. Да, вечером выезд. Удачи. Бублик прям норм, да? Ну да, видишь, ты даже... А как так могло произойти, что он целый, а остальное сгорело все к чертям, просто к У чертям? нас получается трансформатор и блокировка, когда Так. ты тапку с места Так, рвешь, в пол, да. блокировка, она плавает. Блокируется. Так, Она в принципе не работает. Она поджимается только в самом конце, но когда вот рвешь с места, он ее не... то есть у него нету поджимает. самого элемента пробуксовки, да? Он не работает, и в конце, когда уже обороты вышел, он чик и закусил, да? Да, то есть, ну... То есть, короче, надо ездить так. Все остальное по бороде. Если педаль пол ездит, то бублик, в принципе, должен жить. Прекрасный совет, пацаны, ну вы поняли, да? Ланчуем, короче. То есть мы сейчас это, получается, что, собираем обратно и все? Нет, нет. Нет? А. Новую кевларовую Так не блокировку заработаешь, я понимаю, да, поэтому все равно. А это еще пойдет как восстановленное, да? Нам же нужно качество. Ребята, а вы неплохие, мне нравится. Это просто Нет, топ. мы обычно вот это все дело оставляем, просто перемываем и оставляем, но так как там проект, там Чуть-чуть мощностях, сильнее, да. чуть-чуть сильнее, Есть да, какой-то я думаю, вариант? что, переклеим просто кевларовую накладку. Ну, то есть эти новости могли быть хорошие, но поскольку реально нужно заработать, поэтому пацаны все равно мне все меняют, а я что, я улыбаюсь. Ведь усиленное, значит, дольше проходит, то есть не день на УАЗике проживет, а 2.
Так, Карабас залетел. Спасибо огромное, кстати, драйв-сервису, где ремонтировалась коробка. У них сейчас сразу уже вторая коробка от Ниваса, которую мы недавно положили, она же уже у них чинится. Плюс осталось поставить только дополнительный радиатор на коробку, чтобы она точно не сгорела. То есть радиатор в данном случае у нас в стоке у коробки в виде вставки кассеты в основной радик, то есть там через теплообменник это все осуществляется. Но мы к нему поставим еще дополнительный радиатор. Масло масляное получится у нас, соответственно, но главное больше охлаждения. Охлаждение будет охлаждать, раз уж так на то пошло. Плюс ребята из автобокса тщательно проверили подвеску переднюю. Не заднюю, это в следующей серии. Мы еще к этому вернемся. И в передней подвеске в связи с этим были поменены нижние шаровые, сайлент-блоки рычагов, рулевые наконечники, еще очень-очень много всего. То есть подвесочка такая обновилась. Сейчас, по идее, должно это все подсобраться. Причем никакой супер критики, супер люфтов диких не было, но все было потрескавшееся, уже прямо вот-вот сейчас приедет. Потому что все это стояло еще родное, то самое маджестовское. А теперь оно у нас все у нас китайское, новое. Почти как оригинал. В общем, на самом деле, что осталось? Поставить только наш чудо-радик. Там уже все собрано, все отлично. По секрету вам скажу, машина уже ездит, но не подо мной. Я еще на ней сам не ездил. Я слышал, что должна быть обкатка, но эта коробка ее не увидит. Так, как проверять коробку? Нам нужно сначала проехать спокойно во всех режимах, посмотреть все включения, все 5. У нас не должно быть пробуксовок, у нас не должно быть подвисания. Вот 90 едет, спокойно. Не, по-моему, мягонько все, вообще кайф. И раньше на переключениях вниз это, естественно, были толчки. То есть нижняя передача всегда подталкивалась прям. Нет, ну вот так на низах прям работает шикарно. Не как раньше. И передачи переключает раньше. То есть раньше дольше крутила, даже когда спокойно едешь, все время держала первую, там вторую. Прям держит. Тебе хочется, чтобы она уже давно третью включила по оборотам. А она как бы еще на той. То есть наша задача, чтобы сейчас не было пробуксовки с первой на вторую, как это было раньше. Да, наша задача, чтобы не было пробуксовок вообще. Ну прям реально вот свежесобранная коробка, вот да, мы чуть тут прокатились, можно лупить, да? Это нормально абсолютно. Мне казалось, что прям реально нужна супер обкатка какая-то. Есть чуть-чуть. Но чуть-чуть наверху есть, но это может быть связано не с коробкой, а надутые моторы тойотовские всегда на первой, иногда вверху бывает чуть дольше держит отсечку. Это может быть. Ей тоже нужно понять, что делать со временем. То есть пару таких стартов... Она еще может адаптироваться, да? Конечно, однозначно. Ну, пару стартов-то у нас будет. Ей нужно адаптироваться еще. Ей нужно понять, что от нее хотят. Вот сейчас она это понимает в самых экстремальных условиях. Собственно, да, с первой на вторую она переключается быстрее, но все равно не так быстро, как хотелось бы. Вот это блок управления решает уже. Тут на него мы подействовать никак не можем. Но так, конечно, все, ни тычков, ничего, ни пробуксовок, больше ничего нет. Прям красота. Спасибо. Спасибо большое. Да, теперь ждем на Ниву коробку. Очень прямо ждем. Надо. Давай. Коробка все равно плохо едет. 5 ровно. Коробка все равно долгая. Это Toyota. Или ей просто плохо от того, что столько момента эта коробка в принципе не может переварить в стоке. Или это в принципе надутая Toyota, потому что если мозги фиксируют чуть-чуть передув, то естественно с переключениями у них проблема. То же самое у меня было на JZ. Но скорее всего мы упираемся в то, что в принципе эти мозги работают на пределе своих тойотовских сток возможностей. Да, плохо все равно, не хочет. 5 волн. Квотер 13 секунд. Квотер 13,1. И 5 до сотки по мокрому, потому что нам почти не зацепиться. Очень интересно. Но ничего не понятно. И коробке все равно не переварить эту мощность. Она переключается в этот раз, все в порядке, все с ней нормально в гражданском режиме. Но на полном газу она не справляется, ей не зацепиться с первой на вторую.
Получается практически то же самое. Но только, естественно, если раньше эта коробка пиналась, когда вы ездили просто по городу, если это раньше коробка очень плохо себя вела, то есть она была мертвая, сейчас она себя ведет на нормальных переключениях по-нормальному, а если вы наваливаете, она уже с этим не справляется. Пробуем. Полный привод я залочил. Готовы? Ай, как плохо ей! Третья зашла, 5,3. Совсем сдувается. Но по-мокрому, понятно, что по-мокрому. Для мокрого, в принципе, что жаловаться-то? 5 с хвостом по-мокрому нормальный результат. Тем более, что у нас по сухому 4,9. Мы где-то там рвем на все бабки, но немного прошлифовывает передок, которым обычно мы пытаемся зацепиться. Да, шлифует. И, блин, секунду, наверное, 5,2. Секунду она переключает. Похоже, мы приходим к простому выводу. Эта коробка просто не держит 550 ньютонов в стоке. Вот и все. 450 она держит, а 550 не держит. Да, такое бывает. Да, это нормально. Но только эта коробка стоит у меня в машине. И надо бы все-таки, чтобы 550 держала. А не держит. В общем, да, я оказался прав. Беглый гуглёж по этой коробке говорит, что у нее индекс или А760, или А761, иногда 761Е. Ставились они действительно на V8 и держат они в максимуме, по крайней мере, как написано в технических характеристиках на многих сайтах, 420 момента. Понятно, что 3UZ выдает 440 момента. И, кстати, это типичная картина для начала 2000-х годов, потому что мы знаем, к примеру, тот же Range Rover, где устанавливают 6 HP 24, которая держит 440 момента, и двигатель выдает там 445 момента. То есть для тех годов это было нормально, когда сколько выдает двигатель, ровно столько ньютонов выдают и коробки. Уже позже, с 2008-10 годов, пришли 8 HP коробки, которые стали держать 600-700 момента. Соответственно, они стали переваривать двигатели, которые стали тоже быть там 500-600 момента. Там уже запас, даже на сегодняшний день многие выпускаемые автомобили имеют запас момента по коробке. Тогда в 2000-е все было нормально. И здесь получается, что у нас нет претензий к коробочникам, потому что если не вваливать на все бабки, коробка переключается мягко, плавно, без тычков. Все прекрасно работает, потому что до этого были удары, до этого были проблемы и пробуксовки даже на холостых. Ну, естественно, когда мы даем полный газ в пол, с дополнительные 100 с лишним момента, 130, 110 ньютон-метра, которые не должна была эта коробка переваривать, они приводят к тому, что пакеты просто буксуют. Их мотор проворачивает, им не сдержать, не зацепиться с такой силой, чтобы все уходило в колеса. Получается фиаско. Мы, конечно, должны были это заранее загуглить и предположить, но сколько случаев было, когда мы собирали мотор, и он держал на сток коробки, и проблем, в общем-то, не было. Похоже, это тот случай, когда не прокатило. Значит, что сейчас попробовать? Надо консультироваться с специалистами. И в этот раз, когда в следующий раз мы эту коробку будем сейчас разбирать, можно, во-первых, попробовать ее разобрать прямо сейчас. Во-вторых, когда мы ее будем усиливать, нужно уже ставить техническое задание тем людям, что коробка должна держать 550 момента. Это уже таким образом будет не претензии коробочника, потому что сейчас их нет, а претензии к тем, кто ее усиливал. В любом случае, те, кто усиливал ее, есть. Сейчас мы их найдем. И получается, что это видео, оно прям трындец опять преисполнено болью. С геликом мы, конечно, заедем, но все равно как долго она переключается, да? Если мы усилим, дайте нам только коробку, это будет 4.6, 4.5. А новый 63, напомню вам, едет 4,5 до 100. Гипотетически мы стоим у всего, что может его объехать, надо только починить. Как и в начале этой серии. Едем дальше.
Итак, господа, решающий момент всего видоса. Мы наконец-то набрались храбрости, чуть там все поджали, что надо, и попросили ребят мощных на Гелендвагенах, прямо уверенных в себе, приехать и составить нам компанию. Поскольку мы не знаем, как едет какая машина, и может у меня УАЗик вообще развалится, мы попросили Егора Драйв, это новая открывшаяся трасса в области возле Санкт-Петербурга, приютить нас, дать нам возможность заехать здесь, и нам любезно сказали да, поэтому сегодня для меня вообще историческое событие, потому что в таких масштабных локациях я с этой машиной оказываюсь впервые. Уж действительно треков много повидал, но прямо здесь все очень серьезно. Надеюсь, что у нас сегодня все пройдет здорово, потому что у нас есть 800 целых метров прямика, из которых нам, по идее, для гонки нужно только 400. Итого, если все тормоза отхлебнут, мы в любом случае даже накатом, потом спокойно уедем дальше по конфигу, и у нас все сложится. В общем, огромное спасибо, во-первых, Егоре Драйв. Во-вторых, огромное спасибо ребятам, кто приехал. Это Гелендвагены, их немало. Давайте начнем с простого. Серый Гелендваген. Это, во-первых, все очень непросто, потому что есть 63S, про него все знают, но любители, а их сложно назвать не любителями, потому что у них у каждого их по много, там 3, 5, 10 у них, короче, если у вас один Гелендваген, вы, по идее, ну просто ездок, да, а вот тут у ребят конкретно у них много. То есть есть серый Гелендваген, это Игорь Оттос. Вы можете, кстати, найти его по ссылкам в описании даже, если что, на канал к нему зайти. Там же только всего, там Мерседес на Мерседесе, там, я не знаю, разборка своя открыта уже, нет? Нет? Наоборот, с остальных еще все впитывается. Короче, у человека Мерседесов просто... Сколько Мерседесов реально? 30 Мерседесов у человека, серьезно, с кем мы гоняемся сегодня? Льва Сыча, он собрал из 30 машин одну, представляете, что там внутри сейчас будет? Это 55-й на компрессоре, год 2005 год, сток, как я понимаю, да? Около сток, то есть это должно быть 500 там сил, 476 сил и 700 момента. Что-то где-то около того. Еще, опять же, собственно, Игорь, опять же Гелендваген, опять же компрессор. Ну, они все одинаковые, короче, неважно. Там еще есть Гелендваген Игоря тоже. Тоже все нормально, сток, но другой чуть-чуть сток. Да нет, все то же самое, только черный, цвет другой. Черный другой. Значит, ехать должен... Так же. Прекрасно. Соответственно, тоже 500 сил, 476 момента. Есть еще мужчина... Плюс-минус, короче, да. Короче, они все типа одинаковые. А мужчина Антон. 55-й компрессор тоже. Причем мужчина Антон из Москвы объясняет, что 55-й компрессор не просто так, потому что он на чипе быстрее 63-го. У Антона есть подтвержденный график 811 момента. 811 моментов. Здесь вы представляете, какой паровоз. Из-за этого мужчина Антон так же, как и мы, естественно, переживает, почему коробочка-то может отъехать. Когда 800 момента переваливает на фрикционы, никто не знает, что будет. Никто, потому что такую мощность, ну, просто, соответственно, можно облажаться. По идее, едут они все 5,3, 5,4. Это разгон 63-го гелика в этом кузове. Мы искренне надеемся, что поскольку это компрессора, а я все-таки на V8 на турбе, то где-то там раздуюсь, и моя передача будет номер 3, где я, по идее, должен буду от них уезжать прям совсем на бусте, то есть после 100. До 100, учитывая их просто паровозный момент, просто огромное количество крутящего момента, они должны уходить вперед, но каждый из них весит 2,5 тонны, это на 700 с лишним килограммов больше. А если точнее даже 800, ничего себе, математичка сейчас моя вошла прям в чат, больше, чем у меня, а это огромная масса, которую они компенсируют огромным крутящим моментом. Совершенно непонятно, что будет, и мы специально подбирали именно такие автомобили. 63-й, честно, не нашли. Он один был, сломался, а остальными, знаешь что, никогда не догадаетесь, что произошло с остальными 63-ми. Все проданные, куплены новые. Вот что за люди пошли, а? Нельзя было на старом еще поездить годик. Ну почему надо было сразу выкидывать 20-ку и брать новый 63-й? Я этого не понял. Есть, я на двух не мог одновременно приехать. Да, к сожалению, Антон один, а геликов у него там миллиард, поэтому он едет только на одном. Ну ты не мог, что ли, крестьянина какого-то найти, чтобы тебе пригнали? Запугать его, в конце концов. У тебя же Гелендваген. Я пробовал одного запугать, он Майбах строит. Тебя тоже запугали, я понял, начинаются стычки уже между ними. В общем, ребята, у нас 3 55-х компрессорных Гелендвагена, которые едут 5,4, 5,3 до сотни. Мы сегодня на поломанной коробке, у которой между первой и второй промежуток уже очень большой. И на последних замерах, которые видели в этом же видосе, мы ехали 5,2-5,4. Поэтому реально должна быть битва века, в которой на первой ребята будут прыгать вперед, а моя задача остальной квотер их пытаться съесть. Погнали!
Что, господа, это самый волнительный момент за всю историю проекта. Мы гоняемся с 2 геликами. Я, честно говоря, не знаю, что будет. Я очень прям молюсь за коробку. Мы залочим полный привод. У нас специально стоит отдельный прибор на скорость, это телефон, потому что родной спидометр только до 160. На выходе из квотера будет больше 160, именно для этого у нас здесь висит еще телефон, который нам покажет фактически, сколько у нас была скорость. Очень хочется, чтобы моя коробка сегодня выдержала. Страшно. Трындец страшно. Очень страшно. Пес его знает. Все готово? Готовы? У меня кончилась коробка! Да что ж такое? У меня прям кончилась коробка со 2 на 3. Так упорно иду вперед и со 2 на 3 не переключиться. Тя-тя-тя-тя-тя-тя! Какая обида! Какая обида! Мы так были близки! Тя-тя-тя-тя! Так хорошо шли! Ай, все, и приехала! И приехала! Блин, до сотки первый! Сколько до сотки? 5,4. Ну да. И все, и сгорела коробка, и дальше не переключиться. Какая обида! Я по всему должен быть быстрее. Но не смог. Печально, но пожалуйста, еще раз. Она сможет. Она реально сможет. Да, давай попробуем еще один, пока коробка живая, можно сразу попробовать делать еще один. Ну, она уже не живая, видишь, со 2 на 3 мне не переключиться, но попробовать надо. Так, и второй заезд, слева гелик, в котором 811 момента. Ну, до сотки я справедливости ради даже сейчас ехал, 5,4 это как сток 63. То есть, в принципе, мы бы шли ухо в ухо. Если бы была 3-я передача, я бы на квотере ушел. Обида, но справедливо, справедливо. Надо лучше готовиться и уважаемых людей попусту не срывать. Редко, когда я нервничал так перед гонкой. Очень редко. Еще когда знаешь, что гипотетически можешь, что все может быть нормально. Но на самом деле никогда не получается нормально, потому что вот чуть не подготовился. Собственная линия невнимательности. Ну давайте. Еще раз коробочка, пожалуйста. Черный уходит! Черный прямо уходит! 2-я, я их кидаю! И нет у меня 3-й! Да никак! Да что ж такое? 3-я качается! Я бы сделал их! Я бы их сделал точно! На 2-й прямо я их съедаю! Красавчики ровно идут! Какая боль! Какая боль! Да согласен я с тобой! Да, согласен я, боль, блин, с этой 3-й передачей. Это, конечно, фиаско, просто трындец. Блин, 3-я передача. Вот там, короче, вот коробочник, сними его сразу. Вот бородач стоит. Ему можно доверять, он привел с собой женщину. Значит, он рискует самым дорогим, что у него есть, и не боится. Он гарантирует нам, по телефону, по крайней мере. Да. Палец резать на крови, клясться не будет, мы люди спокойные, нам это не надо. Короче, мы специально даже привезли с собой коробочника, который сейчас должен был сделать выводы. Но она в максимальном моменте, ей не хватает крутящего момента догнать и переключиться. Ну, мы все сделаем. А конкретно какой узел у нас сейчас дает слабину? И гидротрансформатора не дает возможности. Бублик именно сам. Разогнать, да, и сама муфта. Плюс затупление идет по гидравлике. И у тебя есть какие-то решения? Есть.
Но об этом мы уже узнаем позже, господа. Короче, как вы видите, я почти был готов к этой ситуации. Очень надеемся на человека из Москвы. Сроки, он говорит, ну, не дольше жизни, как говорится, собственно, погоняем. Да, уж его или моей, уж не знаю, тут каждый как от наших талантов с ним зависит. В общем, очень сильно мы на тебя прям надеемся. Оплата биткоинами, главное верить. И какая битва, главное, все, вау, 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 все прямо в руле там помогают, давай, давай. Да, замечательная была гонка, если бы я лучше подготовился. В любом случае, ребята, первый вызов я бросил геликом и облажался. Причем ребята после этого спокойно уедут домой, в Москву, по делам. У них будет все хорошо, я еду в сервис. То есть, что говорит насколько, да, антигелик еще не готов к реальному вызову тяжелой артиллерии. Очень хочется посмотреть, ну просто, если бы она, ну господи, господи, вот это сейчас я буду себе волосы до вечера рвать. Ах, если бы я просто лучше подготовился. Я бы мог победить их. Но в следующем видосе, значит, точно делаем коробку, проверяем, как она работает, проверяем новое ускорение, какое оно будет. И тогда уже в зависимости от результатов мы подтягиваем гелики еще быстрее. Потому что, как я понимаю, у ребят всегда есть еще что-то в кармане, всегда есть еще 63-й на чипе. И самое главное, понятно, что вся эта гонка в любом случае ничего не доказывает. Даже если бы я сегодня их объехал, существует новый кузов Гелендвагена, который едет 4,5 секунды до 100 и не оставил бы нам всем в любом случае никаких шансов. Он на секунду быстрее, и на квотере на секунду быстрее, а это несколько корпусов, это просто разрыв, это бездна. И до сотки он быстрее, это просто невероятно. Но к нему надо уже готовиться конкретно и мне, и всем вам. Спасибо огромное, что смотрели эту серию. Я не знаю, она с одной стороны радостная, а с другой стороны, как бы, мы поняли, что все хорошо будет, но не сейчас. Удачи вам всем и пока.